удовольствием бы. Но у меня нет времени, я должен добыть себе обед. Поиграй-ка с нами, сказали дети желтой мохнатой пчеле. Некогда мне играть с вами, отвечала пчела. Мне нужно собирать мед. А ты поиграешь ли с нами, спросили дети у муравья. Но муравью некогда было их слушать. Он тащил соломинку, второе большое себе и спешил строить свое хитрое жилье. Дети обратились было к белке, предлагая ей также поиграть с ними. Но белка махнула пушистым хвостом и отвечала, что она должна запастись орехами на зиму. Голубь сказал: «Строю гнездо для своих маленьких деток». Сенький зайчик бежал к ручью умыть свою мордочку белому цветку земляники. Некогда было заниматься детьми. Он пользовался прекрасной погодой и спешил приготовить к сроку свою сочную вкусную ягоду. Детям стало скучно, что все заняты своим делом, и никто не хочет играть с ними. Они подбежали к ручью, журча по камням, пробегал пути через рощу. Ты верно ничего делать, поиграй же с нами. Чего делать? Пожурчал сердитый ручей. Ах, вы ленивые дети, посмотрите на меня. Я работаю днем и ночью и не знаю ни минуты покоя. Разве не я пою людей и животных? Кто же, кроме меня, моет белье, вертит мельничные колеса, носит лодки и тушит пожары? О, у меня столько работы, что голова идет кругом. Прибавил ручей и принялся журчать по камням. Эй, ты веселый запевала, закричал малиновке мальчик. Тебе-то уже, кажется, равно ничего делать, поиграй же с нами. Как? Посчитала обиженно малиновка. Нечего делать? Да разве я целый день не ловила мушек, чтобы накормить моих малюток? Я так устала, что не могу поднять крыльев. Да и теперь убаюкиваю песенкой моих милых деток. А вы что делали сегодня, маленькие леницы? В школу не пошли, ничего не выучили, бегаете по роще, да еще и мешаете другим делать. Идите-ка лучше, куда вас послали, и помните, что только тому приятно отдохнуть и поиграть, кто поработал и сделал все, что обязан был сделать. Детям стало стыдно, они пошли в школу, и хотя пришли поздно, но учились прилежно. А ты не помнишь?